А вы знали, что можно лишиться прав на 1,5 года за обычный кефир или какие-то лекарственные средства? К сожалению, в нашей практике бывают случаи, когда люди лишаются прав из-за того, что они перед поездкой выпили кефира или выпили какие-то сиропы лекарственные. И вот список, чего нельзя пить перед поездкой. Аптечные настойки и сиропы от кашля, ополаскиватели для горла или какие-то спреи, и также кефир, безалкогольное пиво, квас. Если вы вдруг выпили это перед поездкой, то стоит подождать 20 минут, потому что, к сожалению, аппарат правды может показать, что вы находитесь в алкогольном опьянении. И алкогольную конфетку тоже нельзя. Да и вообще алкоголь вредит вашему здоровью.